Здравствуйте! Приветствую вас на моем канале Тара Мистика. Для тех, кто у меня впервые в гостях, приветствую вас и представлюсь, меня зовут Наталья. Приглашаю вас заходить почаще, подписываться на мой канал и будем дружить. Ну что ж, мои дорогие, сегодня хочу предложить вам старинный цыганский расклад. Стучит, гремит и так далее, да? Есть у меня на канале есть поклонники этого расклада. Ну и вообще его уже давненько не делала. Так что я думаю, будет уместно и интересно. Будет один расклад без вариантов. Кому нужна информация, как со мной связаться для личного расклада, пожалуйста, в описании под видео указаны мои контакты. Итак, старинный цыганский расклад. Ну, давайте же, конечно, посмотрим, кто вы у нас, какой вы у нас. Угу. Смотрите, туз мечей. Вы тут у нас такой решительный мужчина, да? Ну, что могу сказать о вашем характере, о вас? Это то, что вы нетерпеливый человек. Вот вы не любите ждать. Вот для вас ожидание это, ну, просто выводит вас из себя. Вы не любите очередей. Вот это все, оно очень вас, скажем так, может быть, даже злит. А вы даже, вот знаете, вы не любите долго думать, обдумывать какую-то, может быть, проблему, может быть, какое-то действие, да. Вы вот рубите с плеча и все, да. Хотя потом, может быть, вы можете и пожалеть об этом. Но вот такая у вас натура. Вы не терпите никакого промедления. Ну, что еще могу сказать? Вы довольно самоуверенный человек. Вы умный. У вас очень острый ум. И быстро умный человек. Вот знаете, есть люди, которые очень быстро мыслят. С таким человеком, когда разговариваешь, вот, да, кто-то там, собеседник, да, ваш, говорит что-то, говорит, он еще только пол предложения, скажем, сказал, а вы уже поняли, что он хочет сказать, о чем речь и так далее. Вот понимаете, вот настолько вы быстроумный человек. И еще могу сказать, вот вы быстро разговариваете, вы можете быстро разговаривать. Это тоже свойство вот таких людей, которые не любят ждать, которые любят быстроту. Вот вы заметили, я рассказываю о вас, и у меня убыстрилась речь. Это как вот, знаете, энергетика такая вот. Вот я чувствую эту энергетику, и я ее как бы, ну, передаю через себя. Ну, что еще могу о вас сказать? Вы довольно такой, знаете, самоуверенный человек. Вы всегда знаете, как лучше, как надо. И вот здесь такое у вас тоже качество есть. Ну что ж, вот вкратце такая ваша характеристика. Если вам подходит, если вы нашли что-то, скажем, много чего, что совпадает с вами, ну тогда смотрите, конечно же, расклад. Ну, если у вас ничего не совпадает, и вы совсем другой человек, ну, можете не смотреть, или же смотреть просто вот ради того, чтобы побыть в компании друг друга, меня и вас. Ну что ж, я, конечно же, как всегда,
Напоминаю, что это общий расклад. И со всеми резонировать, конечно же, не может. Ну что ж, давайте приступим. Итак, стучит. Давайте же установим временные рамки. Ну, здесь мы не будем делать на долгий срок, потому что энергии меняются. Все сейчас очень быстро меняется. Давайте так, от 2 недель до месяца. Но там у нас есть такие позиции, да, где вот, например, через час к вечерочку, на всю ночку, это уже более дальнее будущее. Ну, мы это будем оговаривать, конечно же. Итак, стучит. Вот-вот случится. Гремит. Что вы узнаете, что вы услышите, может быть. Может быть, какая-то информация для вас нужная. Может быть, предупреждение тоже. Может быть, новость. В дверь бьет. Что-то очень хочет войти в вашу жизнь. Настойчиво рвется. А в дверь войдет, это точно случится. Это точно придет. Потому что так должно быть. Оно должно прийти в вашу жизнь. Сейчас. Что происходит у вас сейчас? Через час. Это в скором будущем. Вот это именно тот срок, который мы загадали, от 2 недель до месяца. Да? К вечерочку это более отдаленно. Это от месяца до 3. И на всю ночку это уже от 3 и до 6. Хотя вот на такое долгое время как бы не имеет смысла большого смотреть, да, но тем не менее здесь такой расклад. Итак, давайте же, мои дорогие, смотреть, что же стучит в вашу жизнь. Вот-вот случится. Что это? Смотрите. А у кого-то здесь случится какое-то радостное событие. Так как это общий расклад, я буду говорить здесь несколько версий трактовки. У кого-то случится радостное событие, возможно, какая-то, не знаю, какая-то семейное, может быть, какое-то событие, может быть, день рождения. Ну, в общем, какая-то здесь будет гулянка, где, возможно, и бокальчик другой хмельного выпьете, да. Но вы очень классно, весело проведете время. Вы будете очень-очень довольны. И здесь как бы все классно. Ну, для кого-то, дорогие мои, это еще может означать, что вот-вот случится. А здесь, знаете, здесь вы можете попасть в тройственный союз. То есть кто-то может завести любовницу, а у кого-то у жены появится любовник. Ну, дорогие мои, это жизнь, и всякое бывает. Но давайте все-таки уточним, что же это? Здесь, знаете, здесь все-таки больше версия того, что будет какое-то веселье. Вот это оно вас порадует. И, знаете, вам как-то не придется очень сильно финансово на это потратиться. Это раз. А во-вторых, вы как-то здесь, знаете, в таком почете, что ли, будете на этой вечеринке или на этом праздничном событии. Вы как будто как важный гость, как значимый гость. Или же вы будете хозяином этой вечеринки, вы ее устроите. Понимаете, ну как-то она вам дорого не обойдется. Вот слишком таких больших затрат, каких-то
Или же эти затраты окупятся, может быть, подарками. Вот еще так может быть, да? Ну да, вот смотрите, Пентакли нам показывает. Да, вот здесь скорее так, что то, что вы потратите, оно вам как бы с лихвой вернется в виде подарков, или же там, ну, деньги будут дарить, или же вещи какие-то очень хорошие, скажем. Ну, в общем, вы поняли, да? Хорошо, гремит. Что же гремит? Какая новость, какая информация? Что гремит? Ну, смотрите, здесь гремит вам какая-то... Вы услышите или узнаете то, что вы на что-то не решались, что-то касаемо, возможно, даже за границей. Вот вы на что-то не решались. Вы думали, стоит, не стоит. Идти или не идти, делать, не делать. Ну вот здесь, знаете, вы услышите новость, которая, возможно... Давайте все-таки рассмотрим, чтобы не быть голословным. Что это новость? Угу. Смотрите, вы услышите новость, которая все-таки сподвигнет вас на то, чтобы сделать этот шаг. А вот что-то вы хотите сделать, и это касаемо финансов, дорогие мои. У кого-то касаемо торговли. И может быть партнерство какое-то, вы не решались вступить в это партнерство. Но вот карта говорит, что вы узнаете какую-то информацию, которая вам подтвердит, что вам опасаться нечего. Можно смело идти, здесь будет действительно хороший доход. Здесь все будет просто замечательно. Здесь нет никакого подвоха, я бы сказала так. Ну, даже не так. Смотрите, вы услышите новость какую-то, что информацию, да, что можно смело идти вот в то, куда вы хотели идти, может быть, вкладывать деньги, может быть, в партнерство, и вы узнаете, что вы гарантированно там получите прибыль, и все будет там классно. Но вот знаете, вот почему-то эта информация, она вас как-то разочарует. То ли вы думали совсем другое, а вы уже были, вот сами себя настроили в том, что туда не нужно идти, не очень там не хочется, и что-то меня смущает, да, и тут вдруг информация, что как бы никакой засады нет, можно спокойно туда идти, все будет нормально. Но вот это вас как-то разочарует. Вы все-таки не поверите этой информации, и, скорее всего, вы не пойдете в это, вы не возьмете вот этот шанс. Ну, знаете, может быть. Ну да, там, очевидно, очень много работы будет. Очень много обязанностей, очень много работы, и тяжело будет. Это не легкое дело. Может быть, вас разочарует то, что настолько нужно вкладываться много сил туда вложить, и вы не захотите, хотя будете знать, что да, действительно, там очень-очень неплохие перспективы в плане заработка, в плане финансов. Да, ну здесь, знаете, здесь даже вот так может проиграться, что кто-то хотел поехать, например, на заработки где-то за границу, да, и вот узнает, что да, там хорошие деньги заплатят, но там надо вкалывать не по-детски. Так что вот как бы вот такая информация вам придет. Не тут уж вам решать, но вы почему-то разочаруетесь, и, скорее всего, вы не захотите взять этот шанс.
Потому что очень тяжело, очень много работы там будет. В дверь бьет. Что-то очень настойчиво хочет в вашу жизнь ворваться. Да, вот. А что такое? А что же это вам такое в дверь-то идет, а? Почему бьет, вернее? Почему это какие-то тревоги, какие-то такие, знаете ли, печальные мысли, какие-то... Угу. Это что-то, знаете ли, из вашего прошлого. Какой-то, вот, не знаю, из вашего прошлого. А знаете, это скорее всего, из ваших прошлых отношений. Как что-то хочет как будто вернуться в вашу жизнь. И опять, вот знаете, любовная тема. Но это, вы знаете, скорее всего, здесь какая-то женщина, от которой вы ушли, вернее, вы ушли с этих отношений. Ну, здесь не важно, кто ушел. Здесь на это акцента мы не делаем. То ли вы, то ли она. Но факт тот, что вы ушли с отношений, я буду так говорить. И у вас там не самые лучшие воспоминания об этом остались. Они до сих пор вас тревожат. Они до сих пор вам неприятны. Но, знаете, здесь как будто бы женщина это опять напомнит о себе. И как будто бы вот даже вплоть до того, что скажет, давай начнем сначала, давай попробуем еще раз. Может быть, даже признается вам в своих чувствах, что она вас не забыла, что у нее есть к вам чувства и все такое. Ну вот это настойчиво к вам в дверь стучится. Ну, вот это вас огорчит. Это как будто всколыхнет вот те все неприятные воспоминания, переживания, которые уже были с этой женщиной в этих отношениях. Вот это будет для вас довольно-таки неприятно. В дверь войдет, то есть точно произойдет. Что же точно произойдет? О, смотрите. Здесь прям... давайте сразу раскроем. Ой! Смотрите, что у вас здесь произойдет. А здесь кто-то пойдет на свидание. Да, здесь вполне может быть новое знакомство. И вы пойдете на свидание с этой женщиной. И, ну, знаете ли, здесь такие карты, которые говорят, что ну, здесь вполне возможна интимная близость. Ну да, да. Слушайте. Ну вот это точно произойдет, да? Хотите вы этого или не хотите? Так что, дорогие мои, вот здесь так. Так что вот это вот точно произойдет. Ну что ж, давайте смотреть дальше. Сейчас. Что происходит сейчас у вас? Сейчас. Ну, смотрите, сейчас вы, знаете, находитесь в таких энергиях, как будто бы строите планы на какое-то отдаленное будущее. А вот как-то у вас много мыслей по этому поводу. Именно на отдаленное будущее. Такие какие-то планы, знаете ли. Еще здесь вы так продумываете, какие шаги вам нужно предпринять, вот чтобы была уверенность в завтрашнем дне.
какие-то долгосрочные перспективы развития. Ну, знаете, вот у вас сейчас как бы неплохое такое состояние. Но здесь какая-то, знаете, надежда, какое-то, возможно, умиротворение даже. А вот такое четкое понимание, что нужно делать. Вы знаете, какие-то не сумбурные мысли в голове, а как будто они так, знаете, выстраиваются в рядочек такой, стройный ряд, да? Вот как-то такие сейчас у вас мысли, такое состояние. А возможно, здесь у вас какое-то перспективное дело намечается. Ну, вот там нам показывали, да, вот. Угу. Что что-то такое, да, перспективное есть у вас там по поводу дел, работы и так далее. Угу. Ну вот сейчас такое у вас состояние. Ну да, вот смотрите, опять же карта какое-то сотрудничество с каким-то. Нет, скорее здесь не сказать, это скорее всего у нас вы выходите, потому что первый король, который выходит в раскладе, это всегда тот, кому гадают, да, то есть вы. Но вот здесь карты говорят, что вы здесь, так, знаете, такой полный планов, полной энергии. Эти планы превращать в жизнь. Вот. Несмотря на то, что есть некоторые моменты какой-то неясности, возможно, а возможно, вы здесь слушаете свою интуицию, и она вам тоже помогает. Вот как-то в ваших вот этих планах, в построении ваших планов. Ну, вот здесь такое у вас сейчас происходит. Ну, а через час, то есть это срок у нас через 2 недели, от 2 недель до месяца, да? Что же там у вас произойдет? Угу, смотрите, а тут дьявол пришел. Что нужно дьяволу здесь? Что же такое у вас произойдет? С чем это связано? Ну смотрите, здесь опять же вот здесь подозрительно так очень, знаете ли, чтобы вы не вступили в связь, в сексуальную связь со своей бывшей женщиной, женщиной из прошлого. Потому что здесь вот здесь карты намекали, но вот в связи, да, я сказала, что возможно новая женщина, но также возможно это и бывшая, потому что вот карта говорит, что это может быть и бывшая. Кто-то из прошлого. И здесь вполне вы можете вступить в сексуальную связь с ней. Угу. А потом будете думать, как от нее отвязаться. Да. То есть карта говорит, подумайте, подумайте. Трижды подумайте, прежде чем вступить в сексуальные отношения опять с этой женщиной. Ну да, потому что здесь еще и примешаны будут какие-то финансы, то есть пострадает, возможно, или ваша работа, или ваши финансы. Ну, здесь что-то такое. Ну да, ну да. Девушка-то привлекательная, конечно. Ну, здесь, конечно же, вам решать. Это ваша жизнь. Ну, вот карты вам как бы предупреждают. Подумайте, подумайте о последствиях, а нужно ли оно вам и так далее. Одним словом, включите мозги. Дальше, к вечерочку.
То есть это более отдаленное будущее от месяца до 3. Вот смотрите, вот в этот период вам придется от кого-то защищаться, от кого-то отбиваться, защищать что-то свое, отстаивать какую-то свою точку зрения, потому что здесь будут какие-то обстоятельства или люди, которые будут, вот знаете, как-то вот то ли нападать на вас, то ли пытаться что-то ваше забрать. Вот здесь вам придется как обороняться и защищать что-то свое, да. Защищать свою, знаете, какую-то мечту. Но эта мечта, она связана именно с финансами. И вы уже как бы, ну не знаю, то ли это она давняя у вас эта мечта, то ли вы уже давно в этом направлении, скажем, движетесь или работаете, да. Но вот у вас есть какая-то мечта, которая связана именно с финансами. И вот здесь будут какие-то помехи. Кто-то будет ставить палки в колеса. Вам придется как будто отстаивать, защищать свое. Да, здесь, видите, здесь какой-то, может быть, один человек, может быть, люди не совсем честные, не совсем порядочные. А вот вам придется от этих людей защищаться, да. И здесь, возможно, какая-то, знаете, будет проволочка в делах. Что-то придется обождать, прежде чем выждать какое-то время, может быть. Ну, потому что придется защищаться, и это, очевидно, займет какое-то время. Да, вот здесь какие-то люди, или же один человек, но будут пытаться посягнуть на что-то ваше. Это может быть что угодно, понимаете? Это могут быть финансы, это может быть время, это может быть ваши идеи, вот, ну все что угодно. Но это связано именно с финансами и с вашей мечтой какой-то, касаемо именно вот финансовой сферы. Ну, и на всю ночку это самое дальнее время, до 6 месяцев, да. Смотрите, ну, от 3 до 6 месяцев у вас ситуация наладится. Именно в финансовой сфере здесь все у вас наладится, все будет прекрасно, потому что у нас король пентаклей выходит. А это у нас всегда показатель того, что у мужчины с финансами все прекрасно, он крепко стоит на ногах в финансовой сфере. Так что здесь действительно у вас все наладится. Но вот карта, которая говорила, нужно обождать немножко обождать вот эту вот бурю, которую затеет кто-то, или один, или группа людей, да. Ну да, смотрите, ну вы будете довольны сверх всякой меры. Здесь у вас по финансам будет, ну, просто шикарно. Просто шикарно. Да, планов будет много. Очень много, прям таких, знаете, грандиозных. Вы прям размахнетесь так что-то сильно. Но вот сильно размахнуться все-таки что-то вам не будет давать. Здесь как будто говорят, поспешай, но... Ну, думай, да, поспешай медленно. Да, как говорится, укрепляй свои тылы. Прежде чем двинуться вот эти вот такие огромные планы какие-то осуществлять, убедись, что у тебя укреплены тылы. Но в целом вы будете очень даже довольны своим финансовым положением. Это от 3 до 6 месяцев уже. Ну что ж, вот такой у нас получился расклад. Благодарю вас за внимание. Буду рада вашим подпискам, лайкам, комментариям.
Ну что, мы сегодня сделаем ответ на вопрос «да», «нет». А давайте уже по традиции, уже будем такой традицию прямо, да? Давайте же сделаем. Ну что ж, загадывайте вопрос, который требует ответа «да» или «нет», а также желание. Но вы же помните, да, что загадывать нужно только то, что касается лично вас, не других людей. Ну что ж, вы загадали, да? Покажите нам ответ «да» или «нет». О, да, конечно, да. Знаете, здесь вот в исполнении вашего желания или же вот вопроса вашего, здесь вам даже как-то будут высшие силы помогать. Вот помощь мира, помощь Архангела Михаила вам будет. Угу. Ну что ж, я надеюсь, что это очень, скажем, хорошие желания, хорошие вопросы, которые не вредят другим людям. И они будут во благо вам. Конечно же, пусть они исполнятся. Ну, а на сегодня все, мои дорогие. Мира всем добрым людям. Пока-пока.